Доброго ранку, Україна! На годиннику 8.00. Сьогодні ми говоримо про проект свій до свого 2.0». І до нас на гостини завітала Олена Філатова. Це представниця цього проекту, а також за сумісництвом регіональний директор з розвитку компанії Джерелі. Вітаю вас у студії. Здравствуйте. Здравствуйте. і хочеться одразу поставити запитання: у чому полягає суть назви? Вона і справді є такою таємничою, ще й цифра 2.0. Спасибо за вопрос. Оказывается, никакой тайны нет. Оказывается, что было уже в истории нашей страны это движение, и оно называлось «Виду свого по свое. Когда во время астро еще, это вот э, Галичина, это Ивано-Франковская область, Львовская, большая часть Тернопольской области были вот, э, принадлежали фактически Польше. Вот. И э, поляки вот просто вытесняли наших производителей. Вот. Не было возможности взять ни кредитов на развитие своего производства. Вот, ну, то есть не было никаких возможностей. Вот, и объединились украинские производители и начали производить украинский товар. И мало того, это движение, оно имело такую суть, что не просто производи украинское, да, а производи украинское, покупай украинское и продвигай украинское. То есть рассказывай всем вокруг об украинских качественных товарах. Любые цены ну рекламуй. Да, да, может быть, да, так сказать. Вот. То есть вот такое уже было в нашей истории. Поэтому сейчас мы, как бы, знаете, перезапуск этого проекта, потому что где-то как-то сродни исторически мы сейчас находимся в таком же положении, когда на нашем рынке вытесняется украинский производитель, І насаждається іностранний товар, тобто ви об'єднуєте українських товаровиробників. Яким чином це відбувається? Ми організували таку создалі підприємство, торгову марку Джерелі. которая приглашает, и сегодня уже нам вот, еще нету года, вот, но мы уже объединили более 20 таких производителей, именно, знаете, качественных, экологичных, э, высокотехнологичных э, каких-то ну, производств и продукций. Оскільки вы близко знакомы с товаровиробниками, с самими товарами, э, расскажите, пожалуйста, какие существуют мифы до украинских товаров? А ви не знаєте. Ну от хочеться почути з вуст професіонала. Я тільки про себе можу сказати: якщо я, наприклад, от з приводу косметики, так піду купувати той же крем, і буде стояти український або швейцарський. Я подумаю, хм, швейцарія якість, і переплачу, в принципі за нього і куплю швейцарський, а не український. Конечно, потому что э, долгое время э, нас всех, это тоже исторический факт, да, нам все внушали, что ничего хорошего в Украине производиться не может. И поэтому на нас влияет э, то, что да, если бренд швейцарский или французский, значит это высокого качества. Вы знаете, я когда была вот, на производстве одном, вот в нашем украинском, э, знаете, у меня две эмоции посетило. Одно это восторг. Я не ожидала, честно скажу. Я ну, мечтала, надеялась, но я не ожидала, что, оказывается, у нас есть производственные мощности, у нас есть технологические процессы, у нас есть современнейшее оборудование, чтобы это все производить. А вторая эмоция у меня была разочарование. Никто не заказывает у этих производителей качественную продукцию. Заказывает, знаете, банка 3 рубля ведро. Главное, чтобы она была яркого Цвіта, щоб етикетка була ярка, все. От, поэтому... Але, взагалі, якщо говорити про саму упаковку, про дизайн, це все одно важливо так, для покупця. І справді, от як для дівчини, коли я буду щось обирати, завжди хочеться щось яскраве, тим паче весна, будь то косметика чи будь-який інший товар. Знаєте, з цим питанням ми от з інвесторами все одно спорім, як бути. Хочется, очень хочется, чтобы даже упаковка была наша украинская. И знаете, здесь такой вопрос компромисса. Мы ищем и находим производителя упаковки. Может быть, не такой красивой, как бы нам хотелось, но во всяком случае, допустим, наши крема э, натуральной косметики, стопроцентной натуральной зеленой косметики, к слову, никто сегодня не производит такую косметику в Украине. Она находится в термобаночке. Да, она не имеет какой-то респектабельный вид, хотя она достойна хрусталя. Вот состав этих препаратов, он достоин хрусталя. Но она в термобаночке. То есть это защита, это соблюдение всех правил, всех ГОСТов вот для упаковки. Если касательно декоративной косметики, ну никто в Украине пока не предложил нам производство футляров для помады, для блесков, для туши. Поэтому, если есть такие производители, которые могут это сделать, добро пожаловать. Очень хочется, чтобы это было наше. Какие умовы нужно сейчас создать, для того, чтобы развивались украинские, украинские товаровыработники выходили на уровень? Популярный тренд в Украине – это бедность. И вот вокруг этого тренда крутится все. Понимаете? И если мы будем продолжать говорить о бедности, мы ее только будем развивать. Поэтому говорить о том, что украинский товар должен быть дешевым, извините за сленг дешевкой, вот я не согласна. Я хочу, чтобы украинский товар был такой, чтобы, знаете, гордились мы этим. И чтобы кто там не посмотрел на этикетку Made in Ukraine, сказал, ну конечно, это же в Украине, как там может быть выпущен некачественный там или плохой какой-то товар. І Я думаю, що ми доживемо до тих ремонт. Тобто ви пропонуєте підвищити ціни на українські товари і зробити mm. кращу якість? Ні, не, не підняти ціни, а не випускати некачественний дешевий товар. От зараз хочу пораду для жінок. Що повинно бути у складі, наприклад, шампуню? Вірніше, чого не повинно бути. Сьогодні вредних рідних немає. И вот те мифы, которые там по поводу лаурилсульфат натрия, там вот или еще там. Я да, запутать, да, да, так. да, Это все мифы, которые, знаете, они насаждаются производителями, выставляя. Вот у нас нет этого компонента, значит, мы лучше. А у вас есть, значит, вы хуже. На самом деле, у химики и биологи меня поддержат и понимают, что это такое, что это не является вредными компонентами, но если это не сто процентов в составе, он находится. Вот. То есть это обыкновенный вспениватель. То есть мы, нам же нравится, чтобы пенили шампуни. То если у складе так, есть всякая кислота, ничего страшного можно брать? Ну, конечно. Конечно, ничего страшного в этом нет. А с приводу кремов, что порадуете? Три категории есть вообще кремов, вообще кремовой продукции, косметики. Это есть синтетическая косметика. Вот. Это не значит, что она плохая. Вот, есть бренды, которые, мировые известные бренды, которые производят синтетическую косметику. Вот. Есть натуральные, которые э, по ГОСТАМ, скажем так, то есть это то красная косметика, это желтая косметика, которая имеет в составе своем э, более 20% натуральных ингредиентов. И есть зеленая косметика, это косметика, которая содержит 100% натуральных ингредиентов, включая загустители, включая консерванты. Это все натуральные вещества. Вот. И вот ми сторонники именно производить натуральну 100% натуральну зеленою косметику. Почему? Потому тому натуральная натуральна косметика она, буквально, эффект от нее на буквально ефект від неї через 2-3 дня дні вже на коже, тому що вона ну природна, скажем так, вона близько нашої коже легко усваивается, легко достигається тот или иной ефект. А хочеться ще запитати, чи в цьому проекті свідо свого 2.0» ви займаєтеся лише косметикою, так або ще іншими товарами. Ні, ми вообще асортимент. Можна покупати вітаміни. можно покупать поливитамины. Да? Там месяц пропил, через полгода еще раз. Наверное, это ограничение все-таки ну, почему-то существует. А скажите, есть ли ограничения на то, чтобы есть чернику, э, мед, там, вот натуральные какие-то травы, пить чай? Есть ограничения? Не, не Их нет. Поэтому мы сторонники, чтобы не пилюльки глотать, да, вот эти, а чтобы действительно просто добавлять в свое питание, потому что ну, питаемся мы как, как получается, добавлять те вкусности, которые будут действительно оздоравливать наш организм изо дня в день, а не ждать там какого-то критической какой-то ситуации. У нас большой ассортимент карпатских, известных всему миру, карпатских чаев. Тоже кофе. Можно кофе пить бразильский, а можно кофе пить из цикория карпатского. Намного здоровее. Намного эффективнее, вот, и можно его сделать вкусным. Ещё и не шкодит сердцу. Так, сто процентов. Следующий ассортимент продуктов у нас – это товары для стирки и для уборки помещения, для уборки дома. Вот, следующий ассортимент у нас, который, ну, мы им очень гордимся, вот, это одежда. Одежда детская, повседневная, школьная. Мы вот отшили к новому сезону. Э, это наших украинских дизайнеров. Да, да, да. Вот школьную одежду, вот нарядную детскую одежду. И сейчас вы знаете, ну вот очень интересная серия у нас. Это одежда своя броня называется этот проект. Вот это одежда для дома. Вот. И ассортимент расширяется. Вот, мы сегодня открыты для всех производителей, и сегодня вот, ну тоже благодаря как бы средствам массовой информации, которые подхватили эту замечательную идею, вот к нам обращается большое количество производителей вот со своими предложениями, и мы всегда открыты. То есть, если вы что-то сегодня производите уникальное, если что-то у вас есть высокого качества, но вы боитесь, что это не будет продаваться из-за цены более высокой, скажем так, чем требоваться там... обратиться до вас. Да, нужно, да, нужно идти в Джирели, мы вам поможем, потому что у нас на самом деле ну, большая группа специалистов по продвижению. Вот ми знаємо, як це делать. Друзі, звертайтеся до, до джерелі. Цінуйте українське, любіть українське, рекламуйте його. А я нагадую, що у нас на гостинах була Олена Філатова, це представниця проєкту свій до свого 2.0», а також регіональний директор з розвитку компанії Джерелі. Зичу вам успіху, натхнення. Спасибо. Я думаю, що джерело це і є істочник нашого вдохновения. Дякую.